Это проводная механическая клавиатура AK5075S Black and Silver, которая сочетает в себе стильный дизайн, качественные материалы и передовые технологии. Клавиатура имеет форм-фактор 75%, и важным моментом, что сразу понимаешь, когда клавиатура оказывается в руках, так это хорошая сборка. Все собрано аккуратно и без каких-либо скрипов. Клавиатура выполнена из качественного черного пластика с кейкапами черного и серого цвета. Все довольно-таки в сдержанном стиле, но стоит только установить кейкапы другого цвета, клавиатура меняется. Ощущения при работе и играх достаточно приятные, кейкапы меня очень сильно порадовали, и выполнены они из PBT пластика методом двойного литья, и это означает, что надписи никогда не сотрутся. Программное обеспечение для настройки клавиатуры доступно на сайте производителя, оно включает в себя различные вкладки для переназначения клавиш. Все достаточно просто и интуитивно понятно.